Здравствуйте, мои дорогие друзья, представители знака зодиака Скорпион. Таро прогноз. Что ждет до конца года? Давайте с вами узнаем события и неожиданности до конца 2025. Что произойдет? Что будет неожиданно? Вообще, к чему приготовиться? И первые три карты – это три знака судьбы, как три поворотных события. Что случится или произойдет, давайте узнаем, в каких сферах жизни вам доведется принимать важные решения. Может быть и так. Итак, три карты. Что нам они подскажут? Какие поворотные события? Первый знак судьбы для вас, скорпионы. Вторая подсказка, второй знак судьбы. И третье. Продолжим на второй колоде Таро. Что или кто вас удивит? Вот давайте узнаем. Если уж мы рассматриваем, а у нас ретро-уран, это могут быть какие-то неожиданности, но тут такие неожиданности не с позиции чего-то кардинально такого нового, неизведанного, скорее что-то хорошо забытое старое. Кстати, ваша мечта. Кто или что удивит? Продолжим именно тему неожиданностей. Кто или что появится неожиданно? И к чему это все идет? Посмотрим по основным сферам жизни. И первое, что ждать в жизни личной, в целом взаимоотношения, ну и любовь. Что ждет вас в финансах, в целом энергии. И чего ждать по части работы, у кого-то бизнес, обучение, достижения, важные встречи, контакты, планы. Итак, первый знак судьбы. Король мечей. С одной стороны, это могут быть какие-то согласования, но, кстати, персональная карта с конкретным лицом, вышестоящими какими-то, ну, может быть, организациями, сотрудниками, официальными лицами. Может быть, это вам нужно, ну, что-то сделать по закону. Емкая карта, иногда по ней мы сами обращаемся к юристам, адвокатам, а также идут люди в погонах, люди в форме, любая форма тут может быть. У кого-то это тоже проигрывается. Люди, работающие с металлом, или вот узкие специалисты. Те люди, которые именно действуют в рамках собственных полномочий, а то и по протоколу. Ну, имеется в виду, протоколы тоже разные. И в том числе медицина, да, там тоже протоколы лечения. И тут поэтому может быть совершенно разное. У кого-то юридическая необходимая консультация, у кого-то вот именно, может быть, и отправиться к официальному лицу, чтобы понимать, как оформить документ или какое-то дело, а у кого-то к стоматологу посещение. То есть, ну вот совершенно все разное. Но это мы делаем что-то наверняка, ведь это рационализм. Может быть, это и в вас самих такие энергии, потому что на кону есть то, что вы хотите осуществить. Но это может быть и человек, как знак судьбы, какая-то встреча. Может быть, человек, который рожден под знаком зодиака воздуха, близнецы, весы, водолей, или имеет там асцендент. Но это, знаете, хладнокровие и интеллект. Второй знак судьбы, а может быть, это вам, посмотрите, вторая мечевая карта, кто-то иногда пишет: «Ой, мечи, все так плохо». Ну, извините, а как обозначить именно интеллект, работу мысли? Какими знаками? Это уж точно не кубки, ну и не пентакли, ну и не жезлы, где, да, напор, огонь. А нет, тут вдумчивые выводы какие-то, рациональное решение какое-то, рассмотрение разных вариантов. Но вот шестерка мечей, мы делаем первый шаг, отплываем как от прежнего берега, для того, чтобы раскрыть собственные таланты. Иногда карта говорит напрямую о перемещениях. Или для вас будет важно, как знак судьбы, быть мобильным, мои дорогие. Тоже емкая карта, которая может говорить о работе на дому. Работа, как из любой точки мира. Работа посредством интернет. Все-таки всегда, где мечи, пространство, эфир, интернет. И для кого-то конкретно перемещение, путешествие. Может быть, это ваше важное решение куда-то переехать. Может быть, и прежде этого не было. А или было там, ну, как мечта, или как один из вариантов. А здесь так сложатся обстоятельства, что вам захочется. И вы будете рационально узнавать, как это сделать с учетом закона. Ну и все, что с этим
тоже сопряженные, да, вопросы, где я буду находиться, где я буду проживать, какие документы мне для статуса нужны. То есть, ну вот совершенно, опять же, что-то разное. Но ведь это карта заслуженного успеха. Первый шаг требует мужества, а потом где-то предстоит нам еще пройти, как или исследовать неизвестную землю, да, или как вот это путешествие, ведь еще нам не говорят, да, семья тут у нас показана, которая собралась к другому берегу, потому что, ну, такие разочарованные люди, поскольку прежний берег или то место, где они находились, уже, ну, либо не вызывает доверия, например, или обстановка какая-то иная, или невозможно чего-то добиться. Люди идут вперед. Но, конечно, они не знают, поэтому это где-то тревожно. Но для кого-то этот момент может проиграться, но карта на то и карта заслуженного успеха, что именно последовательное какое-то и поступательное движение, шаг за шагом, в конечном итоге этот успех придет или какого-то берега вы достигнете. Но по этой карте мы можем начать изучать языки, ну или язык программирования. Мы добавляем, кстати, себе как новых навыков, новых возможностей заработать деньги. И карта может говорить с учетом как раз ретро-урана. Как известно, ретро-уран, уран сам по себе все дробит. Вот какая-то история, допустим, которая была связана с вашей, предположим, работой. Или откуда к вам приходили финансовые ресурсы. Вы здесь можете начать что-то изучать не просто ради любопытства, потому что вы интуитивно даже, да, или вот так рационально видите, что у вас что-то получится. И вы решаетесь именно сделать первый шаг в направлении своей мечты, своей задумки, своей идеи, мои дорогие скорпионы. И если мы так вот вскользь по финансам, если говорим уран дробит, раньше это была одна работа, а теперь может быть две. Два каких-то новых направления, к примеру. Или сохраняли вы свои сбережения на одном счету, а тут теперь на двоих, на двух точнее. Или два каких-то банка, например. Вот это дробление урана, ну, где-то нам дает подсказку, что так оно надежнее. Поэтому к этому нужно быть готовым. И если вам сейчас приходится что-то перестраивать, значит, это, опять же, имеет какой-то очень далекий смысл. В этом есть успех. Третий знак судьбы. Я говорила, сомнения, да, такие они не очень веселые герои. Ну, потому что все просчитать невозможно. В этом, наверное, и мужество, первый шаг. Выйти как будто из зоны отчуждения, из какой-то прошлой, старой ситуации, когда нам казалось, кстати, по этой карте нам казалось, что тысяча ограничений. Мы на какой-то период времени сами себя, ну, как поместили вот в этот вакуум. Девушка, которая нам изображена, а вокруг забор из мечей. Ей кажется, мне холодно, мне одиноко. Босые ноги, оголенные плечи. Это всегда символ незащищенности и где-то внутренних страхов и сомнений. Мы не можем все просчитать наперед, потому что будет что-то меняться, нам придется идти по ситуации, мои дорогие. Вот по ситуации шестерка мечей. Но самое главное, вот этот мрак, который изобразил художник на карте, это не есть в действительности. Девушка с завязанными глазами. Она так воспринимает. Она смотрит вглубь себя. Вот ваша задача. Пелена какая-то у вас спадает. Должна, по крайней мере. Поэтому, может быть, вот этот рационализм на что-то решится. Вот вы тут, похоже, какие-то правильные параллели проведете и правда на что-то решитесь. И мир заиграет совершенно другими красками. Что вас удивит, мои дорогие? Вас может удивить даже какое-то известие или какой-то открывшийся факт по той ситуации, с которой вы ну, прочувствовали разочарование, или по конкретному человеку, с кем была конфронтация. Вас здесь он может удивить. Может быть, своим решением, может быть, своей твердолобостью, хочется сказать. Ну, сейчас достанем дополнительную карту, но ведь это карта конфликта, первого победа. Разошлись каждый при своем мнении. Вот, может быть, и человек, правда, какой-то вас именно удивляет. Он не готов к компромиссу. А что это для вас значит?
Может быть, вы хотите решить какую-то тему и наоборот уже какое-то перемирие. А тут может и наоборот, кстати, человек, который прежде какую-то конфронтацию создал, то здесь теперь появиться может в вашей жизни, либо как ни в чем не бывало, либо, может быть, любит ретро-уран, такие дежавю по отношениям. Так вот, человек вас какой-то удивит, это точно. Тут больше будет связано именно с человеком. Ну, может быть, и была вот какая-то конфронтация, как ситуация, но тут конкретно кто-то тут с подарочком спешит, или на наш порог с какими-то добрыми эмоциями, или с примирением. Почему нет? И если мы говорим о конфликте, кто или что вас удивит? А ведь правда, тут помириться можно. Ну и, может быть, это у кого-то из вас касается и жизни личной. Но девятка мечей, вот смотрите, две карты искаженного восприятия. По сути, девятка мечей, восьмерка мечей. Сейчас это не имеет значения. Это те карты, когда мы что-то пережили, и ситуация это там 100 лет тому назад закончилась. Ну, я условно говорю, она могла давно завершиться. А осадочек остался. Осадочек нас держит. Солнце уже на восходе, но девушка туда не смотрит. Темная мрачная комната, исписанные дневники. Но от этого ничего не меняется. Вот должен быть какой-то выход, понимаете? Наверное, рационализм или оставить как ситуацию какой-то прежний, прежние события, прежние взаимоотношения. Тут у кого чего касается. Может быть, и примириться. Я не говорю о восстановлении отношений, но, по крайней мере, худой мир лучше доброй ссоры. Может быть, об этом нам говорят, кто удивит. Я допускаю, что и вы сами какие-то параллели тоже во взаимоотношениях будете проводить. Может быть, вы и согласитесь на какое-то перемирие, потому что король кубков больше ваша карта. Но, может быть, она как раз даже для кого-то говорит о человеке. Ведь это родные, близкие люди иногда проходят, или родственники, или друзья очень близкие, партнеры по браку, или, в принципе, партнеры, как, ну, вы в паре, да, или есть, или были. Вот здесь кто-то может попытаться возобновить с вами отношения. Я допускаю, что и вы можете где-то. Но а, для вас я все же вижу тут, вы какую-то такую более холодную позицию можете занять, мои дорогие скорпионы. Вам явно какое-то дежавю надоело. Вы можете даже согласиться на это перемирие. Но я не могу сказать, что скорпион меняет мнение о человеке. Нет, тут нет. Слишком есть какой-то период, который полон боли. Боль, она уже вам это где-то поможет. Знаете, вот как у нас сейчас, кстати, но это на далекий период времени. У нас Херон в Овне, это как раз символ израненного целителя или священной раны. Выход из надоевшего сценария. У вас мог быть один и тот же сценарий, несколько раз в жизни как будто повторялся. И, может быть, это вы кому-то доверяли, или для вас как какой-то конкретный человек был абсолютным авторитетом. Тут у каждого как-то по-своему будет. Но в Овне это планета-управитель Марс. Это вот с вами очень может конкретно перекликаться и до конца года. Тут и Херон в Овне, и у нас еще совпадает. Даже где-то в ноябре у вас подобная ситуация может быть, кстати. Или вы сами какую-то перерокировку делаете, я говорила, потому что как пелена с глаз спадает. Да, вы не будете устраивать конфронтацию, вы просто сделаете выводы и пойдете дальше. Потому что все же я больше вижу короля мечей, вы и сами в этих энергиях таких рациональных. Потому что дежавю, оно должно завершиться. И если был вот этот надоевший сценарий, его хочется окончательно завершить. Перейдите, прочитайте на мой сайт, ссылка будет на статью в описании под видео. Там у меня две статьи. Коридор возможностей, но они где-то перекликаются на 2026 год, и он включает остаток года 25-го. И одновременно, вот как по Хирону Вовне, с планетарными транзитами до конца года. И у каждого ведь тут что-то свое, у каждого какая-то своя болевая точка. Вот есть возможность, знаете, это оставить в прошлом, чтобы свободно идти вперед. Кто или что появится неожиданно? Ну, точно.
Или через известие, или через появление, вот может быть, тут есть все-таки взаимосвязь. Конечно, туз жезлов– это информация. И это может быть как средство массовой информации, какая-то новость, или информация от конкретного человека. Я не исключаю получение документа, или в нашу цифровую эпоху вы сами найдете, например, эту информацию, и словно, знаете, как нить Ариадны, за один кончик этой нити потянулись, и весь клубочек так пошел раскручиваться. Вот что-то подобное может быть. И это будет для вас неожиданно, потому что туз жезлов делит нашу жизнь на период до и после. Никогда как прежде. Но какие-то итоги вы еще балансовые, может быть, и подводите, но вы-то сами нет, четко уже какой-то другой план. Потому что вам что-то явно надоело. Но это всегда карта возможностей, мои дорогие. Так кто или что появится неожиданно. Ну вот точно, я сказала по первой ситуации, вас и удивление, и неожиданность может быть связана с каким-то человеком, с которым прежде была какая-то минусовая ситуация. Может быть, это какая-то персона или персонаж, который, как ни в чем вообще не бывало, вдруг появляется, как будто не было предательства, не было конфронтации, и будет с вами каким-то образом пытаться навести мосты, да, вот говорят. Мы испытали когда-то вот это глубочайшее разочарование. И я, конечно, и не исключаю, что дежавю, как возвращаются люди. И у нас, ну, даже конец ноября очень символичен, может быть, когда вот какие-то бывшие возвращаются. Не обязательно это личная жизнь. Тут ведь и подтекст может быть работы, перемещений, ваших планов. Кто или что появится неожиданно. Вы знаете, тут какая-то возможность все-таки у вас. Наверное, почему вы можете, да, как принять или предложение, или нейтрализовать какую-то накаленную обстановку или какой-то конфликт. Вы, мои дорогие скорпионы, видите в этом для вас, ну, что-то положительное. Пусть маленький какой-то штришок, как вот этот молодой человек приносит, да, кубок, как новую возможность, которую мы все-таки должны принять. Потому что, ну, я сказала, худой мир лучше доброй ссоры. Вот вам как будто так спокойнее, может быть, или на душе, или пусть вы поставите в этом точку, но тогда вы знаете, как отряхнетесь от прошлого. Вот что-то подобное вас может и удивить, и появиться неожиданно, но это именно какая-то межличностная история. И даже она пусть будет по работе, или пусть она ну, будет даже и в личной жизни с кем-то, не обязательно с любимым человеком, хотя у кого-то и так, может быть, это прежняя любовь, но это может быть просто родственник или какие-то еще незавершенные контакты и связи. Да, влюбленные. Сепарация только иллюзия. Вам правда, если кто-то как пытается, да, закопать топор войны, но и вы-то как будто тоже откликаетесь. Вы при этом все равно в своих энергиях несколько иных остаетесь, потому что выводы уже сделаны. Но карта нам говорит, что какой-то союз продолжится. Вообще, это ситуация выбора. И, может быть, эта ситуация выбора, кстати, к чему все идет. Прежние какие-то договоренности могут быть, вот правда, пересмотрены. И вы в этом видите плюс, потому что вы построили для себя уже какой-то план. Вы хотите, может быть, вот, знаете, вообще переключиться на что-то новое. Но вам нужны люди определенные, чтобы подписать какие-то документы или красиво как-то оформить документы, да, или какие-то контракты заключить. Вам действительно вот какой-то человек нужен, необходим или имеет какой-то смысл. Поэтому и вы какой-то выбор делаете, но в узком контексте я тут вижу что-то продолжать. Ну вот так. Хотя у кого-то может быть и примирение. Почему нет? Давайте узнаем, вот что ждет в жизни личной. Вот какая-то зависшая ситуация. Старший аркан. Я могу также сказать, что для тех паре, у кого все хорошо, ну, тут как было, оно где-то так оно и есть, правда? Ну, не всегда это плохо. И, скорее всего, может быть, это в вашей паре какая-то история, когда вы вместе будете думать, как решить тот или иной вопрос,
А может быть, мои дорогие скорпионы, ничего вы не захотите решать. Скажете себе, что я еще подожду. Планы можно строить. Ведь этот аркан сам себя подвесил человек, чтобы что-то увидеть как с другого ракурса. И для тех, к примеру, из вас, у кого на кону переезд, тут наоборот вы будете именно с другого ракурса рассматривать варианты. Ну, давайте достанем карту. Что это значит? Что ждет в жизни личной? Ну, тут у кого что. Или выход из, к примеру, да, из созависимых отношений, потому что туз кубков – это вы все равно остаетесь довольны. У кого-то это может означать примирение, а у кого-то для дела, да, может быть, нужно договариваться, дабы подписать нужные документы, а потом вы тут собираетесь перестроить на новый лад свою жизнь и не хотите, чтобы не было какой-то обратки в прошлое. То есть вот тут, по сути дела, по тузу кубков исполняется ваше желание. Ну, правда? Давайте узнаем, вы останетесь довольны. Но тут может быть и взаимопомощь. У нас пара выпадает на сферу финансов. Для кого-то из вас это как подарки, какие-то приятные моменты по части финансов. Может быть и помощь, помощь семьи, помощь близких людей. Вот я говорю, тут вот есть какая-то, ну, созависимая история или, по крайней мере, на ближайший период есть смысл что-то продолжать. Но где-то вам, мои дорогие скорпионы, говорят, будь внимателен, аккуратен. В каком плане? Ну, не самая такая, знаете, продуктивная карта на финансы. Почему? Ведь это карта любящего человека. И здесь много эмоций. И вроде как король кубков и королева кубков. Но если короля кубков отличает именно, он похож на мага, потому что для него две стихии, которыми он правильно как-то их организует, ну и свою жизнь заодно. Есть материализм, да, вот всегда король изображен как на каком-то пьедестале, постаменте, участке суши, потому что это как прообраз материализма. Но и эмоции ему тоже так же свойственны. Но кому он их дарит? От кого он их готов принять взамен? Это он сам решает. Он не смешивает эмоциональное и вопросы финансовые. А вот по части королевы кубков так не бывает. Это, мои дорогие, любящее сердце. Это, знаете, человек-альтруизм, который готов к самопожертвованию. То есть вот похожие карты, а энергетика-то разная. Вот у вас это самопожертвование не должно быть по финансам. Храните о себе тайну, ищите дополнительную информацию, учитесь себя сберегать. Вовремя отступите полшага назад. Вы тут по финансам можете и сами какую-то тайну случайно узнать. Но, может быть, карта все-таки говорит, оставайтесь на своей волне, потому что жрица должна себя беречь сама. И она кому ничего не обещает. В этом тоже элемент ее независимости. Имейте запасной аэродром отступить. Опять же в тень или как словно шапку-невидимку надеть. У вас по финансам. А первая карта – королева кубков. Достижение. Но по двойке жезлов мы как подводим итоги, строим планы на будущее. Что-то нам уже знакомо. Но и есть элемент того, что то, что знакомо, оно, может быть, вы чувствуете, может быть, это уже новые планы, когда нужно идти вперед. Но мы еще пока не приступаем к чему-то, а мы стабилизируем именно свое нынешнее состояние для того, чтобы завтра взять какой-то более основательный старт. Может быть, это есть какое-то, опять же, взаимодействие. Что это у нас? Ну, тут само по себе взаимодействие, паш кубков. Вы знаете, движение именно на ваши достижения, какие-то завоевания или чего-то нового. Новое есть, но на уровне планов. Причем те планы, которые вы видите для себя перспективу. Какое-то направление для вас может получить подтверждение через добрые новости, через добрые вести. Более того, вас это вдохновляет, потому что это элемент новизны. Это не есть какая-то надоевшая, набившая скомину ситуация. Вы тут видите именно свои возможности. Вообще хорошее настроение, как будто обещают, когда мы смотрим именно вперед, в будущее.
Но вам еще предстоит разобраться в какой-то путанице. И, может быть, карта ведь и говорит по 7 кубков где-то тоже: сохраняй деньги, деньги тебе явно на потом понадобятся, и будь сам где-то, не через розовые очки смотри, ну и не через вот эти, да, завязанные глаза. Но вот есть еще что-то, мои дорогие скорпионы, которые требуют стабилизации, потому что по 7 кубков эмоции добрые есть. Есть возможность исполнить свою мечту, но, видимо, надо переложить, вот как король кубков, на рационализм. Что-то просчитать, что-то, может быть, буквально, математически просчитать. Или знать, как в отношении вас работает закон. Есть какие-то темы, задумки. Отказаться никак нельзя. Но причесать собственные желания определенно все-таки смысл есть. Может быть, планов у вас громадье. И аркан жрица нам говорит: вот тут, понимаете, не должно быть просчета в финансах. Деньги – один из способов взаимодействия с миром. И кто знает, может быть, вам как раз для какого-то пути вверх, пути вперед, для какого-то прогресса финансовая составляющая не на последнем месте, но где-то на первом, как ваш базис. Перекладывайте на себя, мои дорогие любимые скорпионы. А я благодарю за ваши искренние и душевные комментарии. Оставайтесь со мной, подписывайтесь на мой канал. Я вас люблю, и вы будьте счастливы, будьте любимы всегда.